Вот это мотив, который в основе этой работы. Рука Бога. Когда-то еще первую работу я сделал, там пропавший без вести. Подошел мужчина со слезами, говорит, продай. говорит, это ценные за гроши. Он говорит, у меня сын погиб. И я вижу, его надо чем-то успокоить. И вот так родилась идея. Ну, как бы твой сын там не остался, его забрал к себе Всевышний. Он, друга тут чуть с юмором так, как бы разбавить всю эту тему. Не ходи когда на Украину, тут живет твоя смерть. Это стовчик прикордонный называется работа. Лежит то там у нас камешек. Я что-то там рубил. Дивлюсь, такая форма. Ну, как камень придорожный. Вот это налево пойдешь, направо пойдешь. Ну, так вот как бы, ну, родилось. Ну, а здесь уже вся вот эта вот мишура, антураж. И второе название – Раван Смайл. Посмешка ворона, как бы он, как прикордонник такой. Ну а что російського написано? Ну тому щоб респондент почитал. Це з дуба. Ну, дрова ж нам выдают. Це ворон з дуба. А это клен. Тут даже сок шипшини есть. Я тут написав. Вот это кровь вот это, вот это сок шипшини. Заробив себе вот таку вот фигвам, вот такой майстерня. А тут і на столе можна поробити, і на пеньку. три работы бачила, а вот четвертая уже, ну, показывать не буду. Украинская ведьма будет на метле, как положено. Вот, а когда мысль возникла, ну, что-то делать, подошел к своему зампотилу, кажу, чуешь, у тебя нет стамески. А он говорит, есть. Вот так вот, и достает мне вот эти четыре стамески. Говорит, это, говорит, уже людины людини нема, загиблый товарищ. Я даже имени его не знаю, царство небесное. Я дивлюсь на пеньок, вот и бачу. А как оно получается, я не знаю. Бачу 500 своего, взял пилу, встал. И начал вот так вот прямо резать. Тут голова, тут что-то там плечи, что-то такое. Потом сюда привез, там что-то дроблял. Я его долго работал, там, наверное, пивроку. Вот. А откуда оно берется, не знаю. Мы живем в этом все. 500 -е. У меня вот так людинка спала. Нема. Вот так спала, вот тут в хате, нема. Один полз уже два прихода два FPV уже ему ногу раздробило, он полз, еще нам звонил. Я говорю, как с того света, хлопцы, что сделать. И вот он нам звонил два дня. Но потом перестал звонить. Зныклый без вести, что сказать. Поэтому внутри у него ничего нет. Ну а меч этот сзади, вместо АК-47, он как как бы символ. Не сломленного сопротивления, что ли. но ну, символ того, что он может. Он может, только у него нет глаз. Он, он достал бы этот меч и продолжал бы захищать нашу ныненькую Украину. Но он не бачит. Не бачит. Вот такие радиусы, вот как раз для волос, для юбки. она везде подлазит, да? Пошел подрезочку туда ножичком, тын-тын-тын-тын-тын-тын, там меточкой подстучал. Ну, вот так вот поясок получился. Дерево это осень. Вот почали дрова нам возить. И я хожу, как коршу над этими дровами, дымлюсь. Стоп! Не резать, не пилить. Это мое. Потащил, унес. О, блин, посмотрел, он не треснутый. Ну, верба тоже. Да все с вот это только девка у меня с посадки. Вижу такой хороший, ясенек такой лежит, валяется. Вот уже сухенький, и вроде не потрескался. Попробовал с акацией, страшная, она не режется, блин, намучился. 200 этот, который в крови, он с акации. Я масло, у меня я купил гарно масло, такое немецкое. Кое-что маслом, кое-что оставляю займанным, потому что, ну, важно там, чтобы, ну, чтобы оно было таким более естественным, что ли. Одна радость. Вот это моя радость. Вот это моя, как я переношу службу. Вот я сейчас поеду по рублю, и я только жду, чтобы я приехал и, и, и сюда залез. Бывает, что сил нема, там чи шо. А так, складнование, это мой сплошной плюс. В планах еще порядка 10 работ, наверное. Вот. И вообще задумка яка, Якась передвижная выставка, передвижная именно. То есть по Украине вот это все ездит, и люди дивляться. И понимают, что такое она война. Потому что не все ее побачили. А далее, уже, ну так тоже в планах, далее, уже вот а вот Европа сытая. Все тема войны, потому что в мои 60-59 лет, да, это для меня такой стресс был. Я мирный человек, а тут такие вещи, это было шоком. Но этот шок как-то вот трансформировался в какие-то вот такие вот рукодвижения. Вот. Все это не будет продаваться, все это будет, ну, надеюсь, где-то стоять. Потому что если мы эту войну забудем, получим то же самое через пару лет. Война страшная. Она должна остаться. Пускай в деревяшках там, кто там уже взробает с камня, с пластилина. Ну, я, я могу. Силы уже не те, уже дынка стара. Вот, и надо хоть что-то, чтобы было. Как сказать, для души, что ли, такую банальность. Для души, ну, для души. А потом комменты почитал, их там несколько тысяч. Что-то так. И думаю, ничего себе. Они такие, на ты рабы, и все. Я такой, ну, как бы много нового про себя узнал. Появилось вдохновение такое, как бы, пруха такая, можно сказать. Ну, уже у мне на, на, на Дембель. 60. Уже дни рахую. 130 шесть там дней ну ничего уже привык ну поначалу было важко, конечно мирная людина такая ну как бы тут такая дожить да надо до дембеля че до конца войны что там раньше будет вот а там уже буду решать